Саламатсың ба оқушы, бүгінгі сабаққа қош келдің. Балалар, экранға назар аударайық. Бұл суреттен не көрдің? Қандай қорытынды жасауға болады? Дұрыс, балалар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Қазақстандағы КСРО халықтарының депортациясы. Зерттеу сұрағы Қазақстан қалай депортацияланған халықтардың өлкесіне айналды. Балалар, WhatsApp желісіне сілтеме жіберілді. Сол сілтемені ашып, бейне фильмді тамашалаймыз. Здравствуйте, вы смотрите «Антидот». Депортация народов в СССР во время Великой Отечественной войны – несомненно, драматический эпизод отечественной истории, но вокруг него образовалось сегодня слишком много всевозможных псевдоисторических мифов и недобросовестных спекуляций. Его также, как и многие другие дискуссионные вопросы нашей истории, пытаются использовать исключительно для того, чтобы очернить советское прошлое, представить руководителей СССР бесчеловечными тиранами, жестокими извергами, которые изливали свою лютую злость и ненависть к людям на целые народы, угнетали их чуть ли не ради забавы и осуществляли в отношении них политику геноцида. В годы войны депортации подверглись люди многих национальностей – немцы, карачаевцы, калмыки, чеченцы, ингуши, балкарцы, крымские татары. Но чем же на самом деле была эта акция? Местью тирана, возмездием, превентивной мерой или военной необходимостью в условиях мировой войны? Кандидат исторических наук полковник Павел Смирнов в статье «Депортация как способ борьбы с пятой колонной в годы Великой Отечественной войны» отмечает: проблема депортации некоторых категорий населения, которое могло бы поддержать вооруженными выступлениями в тылу действия наступающего противника, далеко не нова. История имеет примеры принудительного выселения в годы Первой мировой войны немцев во Франции, Великобритании, Голландии, Бельгии, России и других государствах. Уже тогда враждующими сторонами возможность привлечения населения прифронтовой полосы к разведывательной и диверсионной деятельности оценивалась весьма реально. Более того, хотя во время Второй мировой войны военные действия на территории США не велись, американские власти осуществили депортацию более 120 тысяч японцев с западного побережья. Причем проведена она была даже более жестокими и циничными методами, чем сталинские депортации из прифронтовой полосы. Около 10 тысяч смогли переехать в другие районы страны. Остальные 110 тысяч были заключены в лагеря, которые официально назывались военные центры перемещения. Во многих публикациях эти лагеря называют концентрационными. В целом же Вторая мировая война показала, что практически все участвовавшие в ней страны в той или иной степени прибегали к депортации части населения, проживавшей в прифронтовой полосе. Это стало обычной мировой практикой. К примеру, в Советском Союзе решением Государственного комитета обороны эта полоса определялась в 25 километров, в Германии – 20. Насильственному переселению подвергались те слои населения или народы, которые противник привлекал на свою сторону, либо они потенциально могли это сделать. Что же касается народов Северного Кавказа, автор статьи пишет: геополитическое положение этого региона весьма велико. Оно всегда было центром внимания многих стран мира, даже тех, которые находятся довольно далеко от него. За этот регион Россия вела войны в 18-19 веках с Турцией. Здесь прослеживается многовековое внимание Великобритании и Ирана. Немецкое командование с Северным Кавказом также связывало далеко идущие планы. К концу первого периода Великой Отечественной войны основные усилия вермахта были сосредоточены именно на этом направлении. Летняя кампания 1942 года должна была завершиться захватом бакинских нефтепромыслов и выходом за Волгу группы армии Юг. В соответствии с этими замыслами наносились два основных удара. Первый – вдоль основных транспортных коммуникаций на Баку, второй – на Сталинград. В случае реализации гитлеровских планов Советский Союз лишался основной сырьевой базы нефтепродуктов, что практически означало его поражение в войне, а гитлеровская Германия обретала вполне достаточное количество нефти для реализации своих дальнейших захватнических планов. Вполне естественно, что эти источники необходимы были немецкому командованию целыми.
По этим причинам по ним не наносились бомбовые удары, упор делался на диверсионные методы. При внимательном изучении основных транспортных артерий к концу 1942 года можно убедиться, что враг едва не достиг своих целей. До Грозного оставалось всего 60 километров. А что касается единственного сообщения с нефтедобывающими районами и действующим участком железной дороги Астрахань-Саратов, то это расстояние от Сталинграда было около 100 километров чистой степи за рекой. К диверсионной работе спецслужбы привлекали не только завербованную агентуру, прошедшую соответствующую подготовку, но и бандформирование из местного населения. Обстановка во многом осложнилась еще и тем, что за годы советской власти были допущены перекосы в коллективизации в отношении местных руководителей, духовенства, интеллигенции, которые создавали потенциально конфликтную ситуацию в регионе. Эти обстоятельства оказались в центре внимания немецких спецслужб. С первых дней Великой Отечественной войны резко активизировались националистические элементы на всей территории Северного Кавказа, в особенности в Урус-Мартановском, Ачхой-Мартановском и советских районах Чечни. С тревогой отмечалось, что местное население в основной своей массе не желает участвовать в войне против немецких захватчиков. Подверженные такому настроению, 2/3 мужчин, подлежащих призыву, уклонились от него. В июле 1942 года сепаратисты приняли воззвание к чеченской и ингушским нациям, в котором говорилось, что кавказские народы ожидают немцев как гостей и окажут им гостеприимство за признание независимости Кавказа. Все это осложнилось еще и тем, что для борьбы с бандитизмом на Кавказе в различные периоды оборонительной операции привлекались значительные силы, снятые с фронта. В частности, 242-я мотострелковая и 347-я стрелковые дивизии Закавказского фронта, 28-я стрелковая бригада, практически все училища расположены на территории Закавказского фронта. Задачи по борьбе с бандитизмом получали 58-я, 44-я, 28-я армии. На Кавказе советским войскам приходилось воевать на 2 фронта, так как удара можно было ожидать не только со стороны немцев, но и с тыла, со стороны местных сепаратистов. Павел Смирнов также отмечает, у авторов, исследующих причины депортации населения СССР в годы войны, абсолютно отсутствует связь с обстановкой на фронтах, с положением в Красной армии, в тылу своих войск, как и в целом не наблюдается связи с военной наукой, военной историей. Между тем, зачастую инициаторов таких депортаций надо искать не в лице Сталина и Берии и их ближайшего окружения, а среди командующих в различное время Южным, Сталинградским, Северокавказским и Закавказскими фронтами отдельной Приморской армии. Известно, что в отдельных случаях для борьбы с бандформированиями в тылу Северокавказского фронта привлекались до 15% имеющихся в наличии сил и средств. Это был настоящий второй фронт. В годы Великой Отечественной войны действовало положение о войсках НКВД, охраняющих тыл действующей Красной армии, которым очень четко определялись границы тыла, в которых за порядок отвечал командующий фронтом. Он нес всю полноту ответственности за происходящие события, и ему, по сути, были подконтрольны все, в том числе и органы власти на местах. Глубина тыловой полосы была различной и зависела прежде всего от характера боевых действий. При подготовке к наступлению она уменьшалась, достигая 200-250 километров. При обороне увеличивалась до 350-500 километров и более. Кроме того, при определении ее учитывалось наличие стратегических коммуникаций в тылу, населенных пунктов, различной инфраструктуры, базы, склады, аэродромы, порты, станции, госпитали, больницы. По этим причинам наличие во фронтовом тылу какой-либо банды или мятежа, тем более мятежной территории, для командующего фронтом было абсолютно неприемлемо. При наличии огромных проблем на фронте направить к себе в тыл для борьбы с диверсантами он, по сути, мог только минимум сил и средств. По этим причинам утверждения некоторых исследователей о том, что фронт был тогда уже далеко и основания для депортации нет, выглядят, мягко говоря, неграмотными и некорректными, отмечает автор. Кроме того, после снятия режима прифронтовой полосы местные органы власти оставались один на один с бандами. На момент депортации части жителей Северного Кавказа в 1944 году обстановка в этих республиках оставалась весьма сложной. Постоянными были обстрелы колонн, нападения на железнодорожные составы, идущие на фронт, налеты на колхозы и совхозы, срыв призыва в ряды Красной армии. Как свидетельствуют многочисленные документы, руководители спецслужб фашистской Германии умело пользовались этими событиями, обеспечивали банды оружием, боеприпасами, снаряжением, деньгами, средствами связи. По сути, это была война в тылу фронта. После того, как продвижение гитлеровцев к нефтепромыслам было остановлено, главной задачей вермахта стало препятствование ритмичной работе коммуникаций.
Что касается самой актуальной для Украины темы переселения крымских татар, то факты сотрудничества большей части крымских татар с оккупантами общеизвестны и никем не опровергнуты. Многие крымские татары дезертировали из частей Красной армии, обороняющих Крым, и переходили на сторону противника, вступая в сформированные немцами добровольческие татарские воинские части, боровшиеся против Красной армии. В период оккупации Крыма немецко-фашистскими войсками, участвуя в немецких карательных акциях, крымские татары особенно отличились своими зверскими расправами с советскими партизанами. По существующим данным, 20 тысяч крымских татар, каждый третий призывного возраста, носили военную форму Третьего рейха, при этом 10 тысяч служили в вермахте, 10 тысяч были полицейскими. Закрыть на все это глаза и сделать вид, что ничего такого не было, власти воюющей страны СССР, разумеется, не могли и поступили с представителями этой национальности, запятнавшей себя массовым сотрудничеством с захватчиками, по законам военного времени. Что же касается депортации поволжских немцев во время войны, то тут, как говорят историки, не может быть двух мнений. Эта практика была абсолютно обоснованной, ее применяли все воюющие страны. Так известно, что немцы, которые проживали на территории оккупированной Украины и которых просто не успели переселить, сразу после прихода оккупантов получили особый статус – «Volksdeutsche». К ним относились как к своим. Это была своеобразная опора фашистов на захваченной территории. Вполне логично, что советское руководство, чтобы не усиливать позиции врага, который стремительно продвигался вглубь страны, приняло решение о депортации этнически родственного агрессору населения. Причем, обратите внимание, их не заключили в концлагеря, как японцев в Америке, а просто переселили на удаленные от линии фронта земли. То есть фактически эти люди, в отличие от многих русских и украинцев, были спасены от ужасов приближающейся войны. Еще один распространенный аргумент критиков депортации связан с тем, что право не признает коллективной ответственности. Мол, тот, кто был увлечен в диверсионной или подрывной деятельности, преступлениях против государства, они должны были отвечать, но переселять целые народы противозаконно. Вот как на такие заявления отвечает известный историк и публицист Сергей Кармурза. Можно провести такой мысленный эксперимент. Пусть каждый из тех, кто проклинает СССР за преступную депортацию народов, представит себя на месте отца или матери, к примеру, чеченской семьи, в которой сын воевал в горах на стороне немцев. Вот немцы отогнаны, и родители спрашивают, что они предпочитают, чтобы сына судили по цивилизованным законам и расстреляли как изменника, воевавшего на стороне противника, или выселили всю семью в Казахстан. Можно заранее ответить, что 100% из тех, кто действительно может представить себя в таком положении, ответили бы, что будут счастливы выбрать депортацию. Другое дело, что хулителям СССР на судьбу чеченских или крымско-татарских мужчин, а также всех их народов, было, честно говоря, наплевать. Факты депортации народов СССР в годы Великой Отечественной войны – это история, одна из ее трагических страниц. Война не ограничивается только сражениями на театрах военных действий. Это неимоверно тяжелый труд в тылу, многочисленные жертвы среди мирного населения, всевозможные лишения. Во время войны терпят лишения не только солдаты в окопах, но и мирное население. В такое время главное – это победа, и все должно делаться ради ее приближения. Бейнефильмді көріп болған болсаңдар, дерекпен жұмыс жасайық, яғни терминдермен жұмыс. Сіздерге алдарыңызға кесте ұсынылған. Сол кесте бойынша терминдік сөздердің мағынасын жазамыз. Дұрыс балалар, онда жауаптарымызды салыстырайық. Депортация – мемлекеттен тұлғаны мәжбүрлеп, көшіріп жіберу. Миграция – адамдардың қандай да бір аумақтардың шекарасынан өтіп, ұзақ уақытқа немесе бір жолата қоныс тебу процесін айтады. Урбанизация – көне латын тіліндегі қалалық деген мағынаны білдіреді, қалалардың дамуы деп айтуға болады. Иммиграция, яғни көңіл аударсаңыздар балалар, миграция, иммиграция және эмиграция. Миграция бұл қоныстанушылық, келімстік бір мемлекеттердің азаматтардың немесе тұрақты уақытша көшіп келуі, ал эмиграция көшіп кетуі болып саналады. Диаспора деген әлеуметтік ғылымдарда ұлт
ұлттық ата жұрты болып табылатын елдерден тысқары өмір сүретін халықтың бір бөлігін айтамыз. Этнос бір халықты екіншісінен ажыратуға мүмкіндік беретін ортақ белгілері бар қауымдастық. Балалар, келесі тапсырма Қазақстанға депортацияланған халықтар, яғни сіздерге ұлттар жазылған, күштеп көшірілген жылы мен санын жазу керексіздер. Іске сәт. Олай болса, балалар, жауабымызды тексерейік. Яғни, осы кезде депортацияланған халықтар қандай ұлттар болды? Ол корейлер, немістер, қалмақтар, қарашайлар, фин-угорлары, шешен, ингуш, болгар, яғни осы ұлт өкілдері депортацияланған халықтар болып саналды. Енді көңіл аударыңыздар, 1937 мен 38 жылдардың аралығында 172 мың корей ұлты, 1941 мен 42 жылдың аралығында 905 мың неміс ұлты, фин, румын, Германиямен одақтас елдерінің халықтары 41 мен 42 жылдардың аралығында 400 мыңға, қалмақтар 101 мыңға, қарашай 1943 жылы 70 мың, шешен, ингуш 1944 жылы 485 мың, болгар 1944 жылы 37 мың, Қырым татарлары 1944 жылы 191 мың, түрік месхеттері 1944 жылы 100 мың, барлығы 2 миллион 461 мың халық депортацияланған. Олай болса, балалар, сендерге келесі тапсырма. Біліктілігіңді көрсет тапсырмасын орындайық. Сіздердің алдарыңызға сұрақтар берілген, осы сұрақтарға жауап береміз. Яғни, дескрипторы берілген, соғыстың қарсаңында және соғыс кезінде Қазақстанға көшіп келген ұлттарды атайсыңдар. Соғыс қарсаңында және соғыс кезінде Қазақстанға күштеп көшірілуінің себебін анықтайсыңдар және орналасу жерін анықтайсыңдар. Олай болса, экранға назар аударайық. Мына суретте бейнеленген халық депортацияланған халықтар. 1938 жылы Қарашада қиыр шығыстағы корей ұлты ауданнан Қазақстанға 100 мыңнан астам адам көшіріп әкелінді. Соғыс қарсаңында Қазақстанға 102 мың поляк күштеп әкелінген болатын. Еділ бойындағы Неміс автономиялық республикасы өмір сүруін тоқтатып, 360-тан астам неміс Қазақстанға әкімшілік жолмен көшірілді. Қазақстанға көшіріп әкелінген халықтар 1941 жылдың соңында көшіріп әкелінгендердің жалпы саны 386 мың 492 адамға жетті. Олардың 136,5-і балалар болды, ал 1942 жылы Ресейдің түрлі облыстарынан республикаға 109,807 адам әкелінді. Назар аудасаңыздар, балалар, корей ұлтының қызы, яғни ингуштер, түркі халықтары бейнеленген. Балалар, олай болса, кері байланыс жүргізейік. Бүгінгі сабақтан сендер нені білдіңдер, нені үйрендіңдер, нені толық түсінбедің, немен жұмысты жалғастыру қажет? WhatsApp желісіне кері байланысты жібереміз. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.